Приветствую вас, дорогие друзья. Часто задаваемый вопрос, очень часто, это как избавиться от храпа, чтобы не храпеть. В общем-то, по сути дела, бывает разный храп, бывает просто человек храпит, потому что у него гортань слишком сильно расслабляется, и вот такой вот со звуком получается, дышит во сне. А бывает, что возникает синдром ночного апноэ, то есть дыхание у него останавливается на какое-то время, и потом резко возникает опять, когда уровень кислорода в крови падает и дыхательный центр запускается. Вот надо отличать, то есть обычный храп и вот этот синдром ночного апноэ. Конечно, понятно, что синдром ночного апноэ — это состояние опаснее, чем просто храп. Но чтобы избавиться от храпа, самый действенный рецепт это один из таких, который приводит чаще всего к избавлению от этого храпа, это на ночь почти ничего не есть, скажем так, из тяжелой пищи, а только есть овощной салат. Причем можно его съедать много достаточно, поскольку пища легкая. И действительно так устроена наша нервная система вегетативная, что если вы на ночь не ели ничего тяжелого, то чаще всего, даешь такой совет в клинике, я часто даю людям, и они перестают просто храпеть, хотя храпели вроде как долго и упорно годами, говорили, носовая перегородка у вас, еще что-то. Чуть ли не до операции доходило, что-то нос и так далее, надо перегородку исправлять. Скажешь, на ночь ешь только салат, и все, банальный совет. И перестает человек храпеть. Это раз. Два, если синдром ночного апноэ, с чем это связано, синдром ночного апноэ? Дело в том, что если долгое время у человека нарушен кровоток по позвоночным артериям, я вам покажу, надо поближе взять. Вот она. То здесь находится центр дыхания и центр сосудистой регуляции. И при длительном нарушении кровотока может возникать по типу микроинсульта в этом центре дыхательном. Так называемый глиоз. Глиоз. Вот он здесь вот он. И тогда дыхательный центр становится начинает неправильно работать, скажем так. И, конечно, в таких ситуациях может возникать синдром ночного апноэ. В таких случаях действенный метод, чтобы избавиться от синдрома этого самого ночного апноэ, это в первую очередь, как это не может показаться странным, но на ночь, прям перед сном, надо взять кусок льда и сзади шею прям обработать льдом. Особенно в той части, где шея переходит в затылок. Для того, чтобы улучшить рефлекторный кровоток как раз в задней черепной ямке, там, где находится дыхательный центр. И зачастую такой один совет, он фактически людям убирает этот синдром ночного апноэ. Идеально, конечно, будет, если вы перед этим сделаете на ночь, перед льдом, сделаете мою 3-минутную гигиеническую гимнастику, которую все вы уже, наверное, посмотрели. Я ее выложил в одном из наших роликов последних. Так что такие простые советы при храпе. Какие-то более сложные ситуации, бывают тяжелые проблемы с сосудистым кровотоком в шее, бывают рефлекторно зажаты диафрагмальные нервы, из-за этого блокируется диафрагма, тогда нужно применять дыхательную гимнастику особую, и так далее. Но это уже клинические вопросы. Такие самых два простых совета по питанию на ночь и по обработке шеи можно и то, и другое делать. Тогда вообще будет отлично.
Вот, и я думаю, что они и качество сна вам улучшат и избавят вас и ваших родных от такого неприятного симптома, как храп. Будьте здоровы, с вами был доктор Шишонин. Подпишитесь на наш канал, чтобы не пропустить новое видео. Для этого нажмите кнопку «Подписаться» под этим видео. После того, как вы нажали «Подписаться», вы подписаны. Нажмите на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых видео на свою электронную почту. Выберите «Получать все уведомления» и «Сохранить». Также в описании вам доступны ссылки на все проекты доктора Шишонина. Клуб бывших гипертоников доктора Шишонина. Видеофильмы доктора Шишонина. Запись на бесплатное обследование в клинику. Будьте здоровы!